дела? О, у тебя такой модель. И все будет отлично. Очень отлично. Но я пока не хочу. А вы разбирайтесь. Минуточку. Так. Ехал. Собрался. Пилюли. Собираюсь пилюли. Теперь. Ну. Ехал, мы собираемся. И теперь следующий. Я готов. Ну, давайте пускай. Ты помнишь как? Ну, конечно. Не помню. Ой, тут... Убивай! Чтобы... Ну, давай! Тыкать! Молодец! Он ходит! Вот так вот. Давай. Тыкать! После что... Не, убийство. Нет, не так говорить нельзя. Но кто до поверхности? Давай! Не получается вот так. Нет. Давайте-ка подумаем. Так. Ну. Вот. Ура! Здорово! Как я хочу заговорить. Давай, Трюкач. Больше нету. Да, вижу, я вижу. Ну, на. Ой, как здесь убить? Еще разочек. Ай-яй-яй. Точно так. Так, ладно. Вот тебе на. Трюкач, забери. Да собран я. И как нам это убить? Подсказка. Смотрим внимательно. Похоже, я понял. Нужно убиться. Вот это вот. Ура! А это еще что такое? Это новый. У них. Быстрее выходи. О. Я хочу. Домой. Сделано. И перед нами нужен друг. Очень таинственно. Ничего не. И причем тут открою бомбу. Пока не ясно. Будь осторожен. Ой. Опять нужно прыгать. И как здесь попрыгать? А ну-ка брысь! Ну вот и все. Ладно, попытка номер 2. Да, ты смотри. Убирай. Да. Ага. Она просто... Ну, надо принимать меры. Какие тут меры? Лошадь не отстает. Вот тебя
Ну все, акула. Сейчас я точно с тобой разберусь. Нам нужно план. Да. Ну все, приставучка. Я ж говорю. Вау, акула. Ну-ка, если это же не по-настоящему ее конец. Да нет, надо перекачать свой распад. А вот этот монстр мне не жаль. Он плохой. Ну вот, я дивер. Да, ну он такой. Ничего, покажу, как брат. Нет никакого. Это где-то... Ладно, попыточка номер... Ой, меня готово. Готов? Да нет, верно, Трикоч. Нет, нет, я готов 100%. Я же покажу. Молодец, Трюкач, молодец. А то теперь мне нужен портал. Нет, я прошел. Это был тяжелый этап. А впереди другие преграды. Опять монстры? Нет, не хочу. На этом сегодня вызов закончился. Не хочу побить. Ну ладно, Трюкач, смотри на монстра, и мы скоро продолжим. Пока-пока!